Добрый день, я представляю компанию «Центр ремонта». Мы занимаемся внутренней отделкой помещений. И так как мы предоставляем бесплатную доставку для наших клиентов, мы пользуемся услугами компаний, которые занимаются перевозками. Одна из этих компаний – это компания «Грузим-возим». Мы с ними сотрудничаем. Могу сказать, что качество доставки, то есть уровень сервиса с их стороны достаточно хороший. Нас все устраивает, очень все нравится, сотрудничаем мы давно и довольны совместной работой. Спасибо вам.